Ствол-то убери. Колбасу и батоны нынче хреновые стали делать. Эх, задолбали меня эти новички-сталкеры. Пойду-ка я прогуляюсь, все равно хорошая погода, а я тут торчу как вкопанный. Блин, как же тут холодно, надо бы согреться. Ух ты, вот это костер, вот так повезло. Что это, совсем уж холодно? Давай-ка я поближе подсяду к огоньку. А, да, вот так-то лучше. Эй, что за запах? Я горю! Ага, влияет! А я бегу обратно к Сидору, чтобы ему впарить весь свой лут. Не понял, что это? Сгоревший труп возле костра. Бедный волк, ну как можно было так по-тупому сдохнуть? Эх, разрабы гении! Что ж, ему эта снаряга уже не понадобится, вот же тупой NPC. Что вы, зрители, на меня так смотрите? Это зона, братан!